Мгм. Ну что ж, Инстаграм говорит, что мы в прямом эфире, а это значит, что мы ждем вас, уважаемые зрители, уважаемые подписчики аккаунта Сантем. Буквально за минуту до начала эфира сняли масочку, потому что все вы наверняка сидите сейчас, большинство, по крайней мере, сидят дома на карантине, но клиники Сантем продолжают свою работу. Мы не можем позволить оставить вас без медицинской помощи. И сегодня этот эфир, надеюсь, что вы видели анонс, эфир у нас будет посвящен вот этой замечательной теме. Видите, у нас появляется новшество, у нас теперь появляются картинки, надеюсь, что вы разглядели. В общем, стараемся сделать так, чтобы вам, сидя на карантине, было интересно, а еще и полезно. Сегодня прямой эфир будет посвящен теме храп у взрослых. Ну и, конечно, на эту тему будем разговаривать с человеком компетентным, которым разбирается в этой теме. Это, конечно же, врач. Конкретно, позвольте представить, под ваши несмолкаемые аплодисменты, которые вы уже подключились и шлете нам, Динара Рамильевна Сидоренко. Вот она появляется. Добрый день, уважаемые подписчики. Но сегодня мы с вами говорим тоже о насущной теме. В прошлые эфиры, если вы видели, мы говорили про нарушение сна, а точнее храп у детей. Сегодня мы проговорим, конечно, про взрослых. Потому что у взрослых это тоже достаточно частая ситуация. И у взрослых это более серьезное состояние относительно детей. Значит, я хотел попросить убрать детей от экранов смартфонов, чтобы они смотрели. Сейчас взрослая тема, храп у взрослых. 18+ эфир. И будем очень рады, если вы будете писать свои вопросы. Сейчас Динара Рамильевна, конечно, будет очень интересно рассказывать, но хотелось бы, чтобы вы делились какими-то, может быть, своими ситуациями конкретными или просто задавали вопросы. Прям пишите в комментариях. Будет так эффективнее, полезнее. Ну, в общем, что такое храп? Может быть, для начала, какую-то вводную такую часть. Итак, основной момент, что такое храп? Храп – это звуковые волны. Как они у нас появляются? Когда мы ложимся спать горизонтально, у нас идет снижение тонуса мышц, особенно глотки, и, соответственно, когда мы ложимся, они расслабляются, и звуковая волна уже начинает бить, так скажем, о слизистой оболочке, о ткани глотки, и вот тем самым получается вот этот звуковой именно феномен в виде храпа. Он только у нас может появляться в момент горизонтального нахождения, да, то есть мы же не То есть, когда спим, ты летишь в самолете, допустим, и засыпаешь. Я просто помню, в самолете слышал храп. Это потому что расслабляются мышцы, опять же, глотки. Голова, как правило, либо наклонена очень сильно вперед, либо опрокинута в какие-то положения. Соответственно, идет перегиб мышечного каркаса. Соответственно, то же самое препятствует потоку воздуха. Вот отсюда храп точно так же появляется. Основные моменты какие? У взрослых практически в 30% всего населения нашей Земли, так скажем, у взрослых, начиная от 30 лет, присутствует такой компонент во время ночного сна в виде храпа. То есть 30% населения взрослого храпит. Это по России статистика или мировая? Мировая. Это мировая статистика. Чем старше становится человек, тем чаще у него встречается храп. Почему? В первую очередь за счет, опять же, мышц глотки. Мышечный каркас снижает свой тонус. Это возрастные уже идут изменения. Соответственно, чем старше, рубеж после 65 лет, соответственно, у нас уже чаще всего встречается храп. 65 вы назвали цифру? Да. То есть чем старше 65, тем чаще еще больше будет встречаться. Можно, пока не пишут ребята, мы ждем ваших вопросов. Я вот понял, что это все из-за мышц. Да. Можно ли их как-то тренировать, чтобы к 65 годам не храпеть? Это уже имеется в виду уже так как метод лечения, так скажем, или профилактики. Да, действительно присутствуют такие методы тренировки мышц глотки, неба, языка. Это достаточно такие иногда... Сегодня будут в эфире у нас? Я думаю, мы в следующий раз подготовим определенную такую... Упражнение для языка. Только для языка, для мышц глотки, зубочелюстной системы, то есть, да, чтобы тренировать все наши мышцы.
То есть это такая артикуляция, где-то, может быть, даже логопедические, да, вот эти все моменты, то есть для тренировки. Как правило, их лучше начинать именно с детского возраста, либо как только у вас начались какие-то проблемы, к ним уже возвращаться. То есть это и консультация стоматолога, да, то есть нам тоже это нужно обязательно. А, в принципе, все эти тренировочные компоненты, они достаточно широко распространены в соцсетях, в сети интернет, то есть их без проблем можно самостоятельно использовать. Но только если мы понимаем о том, что это действительно будет эффективно, и о том, что это действительно этому пациенту будет доступно, и оно реально поможет. Потому что это не всем, так скажем, будет помогать. Наверное, мы перейдем к основным причинам. Почему возникает храп? Да, почему? Это вот это ослабление вот этих мышц. Почему возникает храп у взрослых? Есть основной момент. Ну вот, как я уже сказала, первое – это возраст. То есть возраст – это уже является одним из компонентов, почему будет храп появляться. Поэтому если ваши бабушки, дедушки, там, ваши мамы, папы начинают храпеть, и их возраст там, начинается там, 65 и выше, естественно, это уже физиологический компонент. Если при этом, опять же, у них нет каких-то сопутствующих заболеваний. Второе – это лишний вес. Опа! Это ситуация, которая… Как связан храп и лишний вес? Лишний вес и храп связан очень просто. Идет обильное отложение жира в тканях. В горловых? И здесь, соответственно, точно так же. Нифига. Да, тоже идет отложение жировой ткани. Соответственно, просвет гортани, просвет глотки, он и так не совсем большой, а он еще больше сужается. Поэтому, когда человек с лишним весом ложится горизонтально, представляете, какой объем массы, да, давит на мышцы именно глотки, плюс на дыхательные все наши системы, живот, на то, что на животе. Это тоже давит. Так, а получается, если, вот как раз я начал думать о том, что давит на что, соответственно, если ты лежишь на животе, ты меньше храпишь? Когда ты лежишь на животе, это еще хуже для дыхательных путей, потому что нос у нас полностью закрыт, соответственно, ну вот те пациенты, у которых есть лишний вес, они, как правило, спят на одном из боков, да, потому что так проще. Вот. И, естественно, то есть лишний вес – это одна из первопричин, почему пациент храпит. Поэтому здесь очень важно, конечно, соблюдать свою весовую категорию, ни в коем случае не уходить в очень серьезные такие ситуации. Но если вдруг так получилось, однозначно нам нужно обращаться пожалуйста, к диетологу, да, либо как-то свой максимально рацион нужно балансировать, это и спортивные различные мероприятия, то есть это нужно обязательно все делать. Кстати, можно здесь вопросик маленький? Может быть, среди вас есть те люди, которые смотрели наш прямой эфир с Надеждой Сергеевной Зобовой, мы как раз говорили о том, какие продукты можно есть, какие нельзя. Может быть, кто-то из вас смотрел, поставьте плюсик, вообще понимать, как часто вы нас смотрите. А у нас, Динара Рамильевна, интересный комментарий. Пишут мне... Где он тут? Мне 37 лет, я иногда храплю. Вот мне вообще в целом, получается, я не избавлюсь уже от храпа. Она, видимо, это к возрасту 37, уже скоро 65. Да. Нет, здесь очень важно понимать, есть ли у вас еще какие-то сопутствующие заболевания. Поэтому, если вам просто возраст у вас там 37 и больше никаких нету состояний, связанных с заболеваниями, это не говорит о том, что 100% храп будет только усиливаться. Опять же, если вдруг есть лишний вес, это одна ситуация. Второй момент, почему возникает храп, это проблема верхних дыхательных путей у детей однозначно, у взрослых то же самое. У взрослых чаще всего это проблема с искривленной носовой перегородкой. Это все спортивные ситуации, да, это где-то травмы, это где-то, возможно... Да, все падают. Это возможно, ДТП различные. То есть здесь ситуации, конечно, нам усугубляют. Поэтому здесь искривленная носовая перегородка однозначно является одним из таким первопричинным фактором. Конечно, ее нужно исправлять. Исправлять лучше это операционным путем. Еще, что касаемо верхних дыхательных путей, это аллергические риниты. Очень сильный отек слизистой в полости носа не дает хорошему проникновению воздуха, соответственно, вот, пожалуйста, храп. Полипозные различные ситуации в полости носа. Что такое полипозные? Полипы в полости носа, как правило, после
моментов, связанных с различными инфекционными, перенесенными ранее ситуациями. Полип, почему, у меня почему-то в голове это какое-то новообразование, да? Это нарост, грубо говоря, да. Он, который прям в полости носа виден при эндоскопическом он осмотре. физически мешает, соответственно, Абсолютно, проходу воздуха. Да, он как бы баллотирует и тоже дает такой момент. Что еще очень важно? Мне кажется, мы во время эфира начинаем уже собирать анамнез. Все больше пишет аккаунт девушка Калинка, гайморит, боюсь прокол делать. То есть мы уже узнали возраст ваш, мы узнали, что вы иногда храпите. Помаленечку, потихонечку узнаем все больше о вас. Если, опять же, да... Вернулись. Так, опять же, возвращаясь к данному подписчику, здесь очень важно, насколько ситуация у вас по воспалениям серьезная, насколько ее требуется лечить консервативно, да, либо там присоединяясь, может быть, к каким-то оперативным вмешательствам. То есть тут нужно понимать, насколько ситуация визуально при осмотре лор-врачом, нужно уже установить основную причину вашего храпа. Возвращаясь, да, опять же, к моментам по причинам, еще очень важная причина у, опять же, взрослых – это большой небный язычок. Все открывали рот, видели, как он свисает у нас между миндалинками. Вот за счет того, что идет, опять же, растяжение слизистой оболочки, особенно если пациент с избыточной массой тела, у них идет растяжение слизистой оболочки, и этот небный язычок становится большой. То есть он увеличивается в объеме вниз, либо он увеличивается в объеме именно самой ширины. То есть получается, когда пациент ложится, вот этот небный язычок, он как бы постоянно в движении находится. Соответственно, он тоже мешает дыхательным путям, и он тоже является одним из факторов того, что пациент храпит. Поэтому, сразу тут можно вопрос про эту ситуацию? То есть можно ли как-то либо предотвратить эту историю с увеличением, или как-то, если уже случилось, то как-то это вернуть, предотвратить это ситуация очень индивидуальная и практически невозможные. Если же такая ситуация случилась, нужно оценить степень, да, увеличения этого небного язычка. Как правило, сейчас очень широко распространены операции именно на этом язычке. То есть они абсолютно безболезненные, бескровные, то есть максимально, но эффективные. Еще один компонент по храпу у пациентов – это заболевание сердечно-сосудистой системы. Это повышение артериального давления. Когда давление повышается, у нас идет очень сильное кровоснабжение, полость носа тоже максимально кровоснабжается, глотка отекает. И, как правило, это пациенты, у которых артериальное давление повышается именно в ночное время. То есть они... И он даже об этом и не знает. Да, возможно, он даже об этом не знает. Также это пациенты, у которых есть проблемы с щитовидной железой, потому что она, во-первых, да, она располагается у нас четко на области глотки, соответственно, если вдруг она увеличивается, то она может давить и точно так же вызывать храп. Плюс сколько вариантов? Вариантов масса. Это не только проблемы лор-органов. Здесь момент абсолютно всех, так скажем, специальностей. Как правило, пациент, когда говорит о том, что он храпит, конечно же, здесь моменты связаны с тем, что он начинает бегать от врача к врачу, да, и искать какую-то единую причину. Но единая причина, она дальше распространяется и задевает уже все остальные за собой органы. Поэтому здесь очень важно начать именно, да, нужно именно, может быть, пациент должен обратиться именно к лор-врачу, чтобы определить первостепенно, надо ли как-то это решить. Я правильно понял, что если у вас храп, то надо идти в первую очередь к лор-врачу, а он дальше уже более конкретно сможет определить причину и направить уже к узкому специалисту. Абсолютно верно, чтобы мы понимали. Вопрос теперь, самый у меня главный. Во-первых, секундочку вернемся к нашим комментариям, потому что очень любим, когда вы с нами тоже общаетесь, пишите. Калинка написала, что у нее есть лишний вес, 8 килограмм. Вот она даже рассчитала, все, молодец. Вопрос, как узнать? Вот живу, и, возможно, есть храп, а не знаю об этом. Вот есть какие-то способы узнать? Вот, возможно, вот люди, которые прямо сейчас присоединяются к нашему эфиру, думают, что у них нет храпа. А на самом деле... А на самом деле есть. Но это, конечно, очень сложно, когда пациент говорит о том, что да, он живет один, там, их домашние животные не могут об этом рассказать. Котик молчит, партизан.
не знают. Как можно выявить самостоятельно? Самое важное... Прямой эфир вашего сна. Да, то есть это как альтернатива. В первую очередь, часто ли вы просыпаетесь? То есть вы это можете вполне оценить. Вы можете проснуться от того, что вы просто захотели попить, сходили в туалет или просто проснулись. То есть, возможно, вас пробудил уже самостоятельно ваш храп. Это уже первое, на что вы можете обратить внимание. Второе. Вы очень сложно пробуждаетесь. Просыпаетесь, да? Да, просыпаетесь. С утра. Ага. Утром вы чувствуете себя максимально разбитым. То есть ощущение, что вы как будто бы и не спали всю эту ночь, хотя пробуждений, допустим, и не было. Днем вы чувствуете сонливость, то есть на рабочем месте вам хочется поспать. Либо, если вы добираетесь до места работы, вы в ощущении дремы именно передвигаетесь, допустим, там на автотранспорте. То есть в автобусе можете где-то подзаснуть, да, вдруг там пропустить свою остановку. То есть это то, на что вы визуально и субъективно можете обратить внимание для того, чтобы понимать, есть у вас храп действительно или нет. Поэтому здесь это, конечно, очень важно. Ну и иногда пациенты как делают? Они включают диктофон. Во время сна. Да. Вот, хороший, мне кажется, чтобы понимать, насколько быстро вы... промотать, прослушать. Абсолютно верно, насколько часто вы пробуждаетесь. Поэтому... Ну и теперь мы поговорили про то, как вот узнать, ну, то есть, соответственно, еще раз коротко, это вы плохо спите, это, видимо, связано с тем, что из-за храпа вы не можете в стадию сна какую-то глубокую, да, перейти, и, соответственно, верно. Не высыпаетесь, и все последствия из этих вытекающие, сонливость, вы разбиты, себя плохо чувствуете, и ночью просыпаетесь сами, и есть возможность записать это на аудио и узнать, спите. И вопрос теперь дальше. Ну и что? Ну, может, храплю немножечко, живу один, никому не мешаю. Что плохого? Ну, храплю и храплю. Есть ли что-то, что влияет, да, на организм, если я храплю? Последствия храпа достаточно несерьезные. То есть некоторые даже не обращают на это внимания, и даже на внимание, допустим, родственников, которые говорят, ну, мне кажется, это действительно так. Вот напишите свое мнение. Вот среди ваших там родственников, друзей, наверняка это считается такой типа нормой, ну, храпит человек. Да. Даже, возможно, ему далеко не 65, но он храпит, и все относятся к этому типа так. Ну, к сожалению, да, действительно, это не является, так скажем, какой-то причиной, да, у нас это не заболевание, не рассматривается. Да. Хотя в мировой практике это действительно проблема номер один, если так можно выразиться. Потому что храп влияет... Многие думают, что сейчас это коронавирус. Нет, это не то. Значит, самое важное, что это, конечно же, проблема с тем, что идет компонент ненасыщенности кислородом. Ваш организм не испытывает недостаток кислорода в крови. Соответственно, почему вы пробуждаетесь? Ваш мозг пытается реабилитировать запасы кислорода, поэтому он дает сигналы вашему телу для того, чтобы вы пробудились. Соответственно, отсюда внезапное пробуждение, да, либо там попить, не знаю, там в туалет сходить, то есть чтобы как-то себя обезопасить, сделать хороший вдох кислородом. Опять же, да, возвращаясь к тому, что мы уже сказали, это повышение артериального давления во время ночного сна. Утром вы, как правило, просыпаетесь и ощущаете тахикардию, то есть сердце начинает увеличивать свою частоту сердечных сокращений. Это тоже очень важно, и на это нужно обращать внимание. Еще это, конечно же, дневная сонливость приводит к тому, что вы на работе не так продуктивны. Соответственно, снижается внимание, концентрация, да, вы забываете какие-то свои текущие дела, вы начинаете забывать какие-то определенные даты, телефоны, имена, то есть это все очень важно. Это уже то, что дает неправильное состояние вашего именно мозга, да, то есть центральная нервная система ваша, конечно же, страдает. Обменные процессы тоже страдают. Соответственно, иногда на фоне того, что пациент храпит и недополучает кислород, у него тоже могут быть проблемы начинаться по весовой категории, либо гормональные даже иногда могут быть перестройки. Это как следствие приводит к увеличению массы. Абсолютно верно. И тахикардия, я правильно понимаю, что это дополнительная нагрузка на сердце и на систему кровоснабжения, абсолютно наверное, верно. Да? То есть венозную. Это изнашивание сердечной мышцы. Поэтому храп это не маленькая проблема, это на самом деле очень серьезно, и об этом нужно задумываться. И еще очень важно, конечно, это очень серьезная социальная проблема. Опа.
Социальная проблема в семьях. К сожалению, храп приводит к проблемам в семье, конфликтов и вплоть даже до бракоразводных процессов. Такие, к сожалению, ситуации случаются. Поэтому здесь ни в коем случае не нужно, так скажем, замалчивать эту, эту проблему. Если вдруг кто-то из супругов у вас храпит, как правило, почему конфликты получаются? Потому что тот, кто спит рядом, да, это, соответственно, он не высыпается, он становится раздражительным, с утра там встаете и не разговариваете друг с другом, хотя вроде бы все в порядке. То есть потому что идет компонент именно того, что вы-то храпите и не замечаете этого, а тот, кто спит рядом с вами, конечно же, он постоянно пробуждается, и его сон можно считать вообще неэффективным. Поэтому здесь это очень важно. Конечно же, не высыпаясь во время ночного сна, это проблемы потом, сейчас все абсолютно, да, у нас за рулем, поэтому это тоже проблема ДТП. Тоже такое случается, и, к сожалению, у нас даже в средствах массовой информации такие были ситуации, когда люди засыпают за рулем, и, соответственно, это приводит к очень серьезным авариям. Да, и в целом они могут просто фокусировку, ну, то есть внимательность, да, реакция медленнее она снижается, становится. Да. Поэтому здесь, конечно, идет проблема с тем, что пациенты на доли секунды вроде бы закрывают глаза, но это длится достаточно... Они думают, что на долю секунды, да. А на самом деле прошел час. И, соответственно, реакция снижается, они не успевают затормозить, да, и, соответственно, это приводит к ДТП. Поэтому это очень серьезная проблема. И, как правило, пациенты, которые ездят за рулем, они это ощущают, снижение концентрации именно внимания. Для тех, кто только присоединился, давайте еще раз попробуем кратенько, о чем мы говорим. Мы говорим о теме храп у взрослых. Мы сейчас проговорили о том, как, во-первых, можно понять, что у вас храп, потому что вы живете, возможно, сами не знаете. Один из, мне кажется, действенных вариантов, живете вы один или с котиком, можно записать на диктофон, да. Ну и опять же, можно понять по своему собственному состоянию, ощущению и не очень качественному сну. Ну и к чему это все приводит? Мы пытаемся донести о том, что такую мысль о том, что храп это вообще не норма. Если вы храпите, это значит, что нужно принимать или ваш супруг, или предыдущая была тема эфира у нас про детей. Если ваш ребенок начинает храпеть, если ему больше года, правильно я запомнил? Да. Если до года, то, в принципе, предпринимать действия какие-то конкретные пока не стоит. Но если взрослые храпят, надо действовать. И первое, что мы советуем вам, это обратиться к врачу, оторинолингологу, лору, для того, чтобы он уже мог понять, из-за чего этот храп, к чему он приводит. Ну и еще, я правильно понимаю, что в принципе можно даже визуально оценить, храпит человек или нет. Пришлите нам свои фотографии, мы сейчас по фотографиям, шучу, определим, храпите вы или нет. Без диктофона. Да, здесь есть, кстати, такие моменты. Визуально, в принципе, уже можно понять, что наверняка человек испытывает какие-то затруднения во сне. Конечно, эти мешки под глазами. Синяки под глазами, да. Не от того, что вы много работаете, а от того, что вы просто плохо спите. Как правило, это пациент будет с лишним весом. По статистике это будет все-таки, ну, так скажем, портрет, да, мы сейчас рисуем такого пациента. Если у вас есть такие симптомы, то, возможно, вы то есть это чаще всего это мужчина. Мужчины чаще храпят, чем... Опа. Да. Мужчины. Ему где-то от 35 лет, то есть чаще возраст такой. Этот пациент будет с лишним весом, то есть достаточно серьезным, причем лишним весом. Не 8 килограмм, да? Как да. Наверняка этот пациент курит, возможно, даже употребляет алкоголь. Курение, мы, кстати, про это не говорили, то есть курение тоже усугубляет, расслабляет мышцы тоже глотки, соответственно, алкоголь тоже самое, также действует. Ну, мышца должна быть в тонусе, чтобы абсолютно не было храпа. Верно, вот эти все табак и алкоголь, они ее расслабляют. Все понял. Пациент, как правило, с сопутствующими заболеваниями в виде там, гипертонической болезни, возможно, сахарного диабета, возможно, это проблемы, в принципе, дыхательных каких-то путей, да, это аллергический ринит, возможно, там искривленная своя перегородка. Но визуально это лишний вес, это, как правило, одышка, то есть пациент очень сложно ему переступать, да, так скажем, подняться там, допустим, даже на второй этаж, ему очень сложно выйти там из подъезда и дойти до
что, опять же, ситуация связана с тем, что ему очень сложно передвигаться из-за своего, опять же, лишнего веса. Поэтому здесь вот, если у вас есть там знакомые, друзья, родственники, тех, у кого, в принципе, наблюдаются такие ситуации, однозначно их нужно сразу же отправлять к лор-врачу для того, чтобы уже определить дальнейшую тактику, что нам необходимо делать. То есть, в принципе, да, так плавно передвигаясь к тому, что делать, да. А можно мы в какой-то момент еще по комментариям пройдемся? Давайте, наверное, сейчас да, сразу. Мое мнение, это тот самый человек, который мы собираем анамнез потихонечку. Она рассказывает, Калинка, что я водитель «Газели». Так. Как стала работать на «Газели», вот и храп появился, и вес чуть-чуть. Вот. Сидячая работа, профессия такая, да. Абсолютно верно, тем более максимально. Так, и что мы можем верно. Посоветовать? Ну, то есть мы понимаем, что действительно у человека появляется лишний вес, и возможно, если ничего не делать, то вес будет увеличиваться. Сейчас у вас 8, глядишь, будет 10. В общем, что делать? Вес и нос она сама себе ставит диагноз, все люди занимаются самолечением, самодиагностикой. Если пациент понимает, что проблема в лишнем весе, то, соответственно, это, возможно, консультация диетолога для того, чтобы как-то нормализовать эту ситуацию данную. Тут пользуясь случаем, так, опять же, напомню, у нас есть Надежда Сергеевна Зобова, которая, кстати, была тут в прямом эфире, между прочим, и тоже все слушает. Вам пришлем привет. А к нашим специалистам в Сантем можете обратиться. Так, лишний вес... Ну, в принципе, тут советы какие, да, по лишнему весу? Это правильное питание и правильная активность. Обязательно, да. Поэтому здесь все очень индивидуально. На самом деле, если, ну, так скажем, копаться, да, в проблеме храпа, то мы можем у одного пациента выявить сразу несколько этих ситуаций. Соответственно, мы должны сразу же работать в параллель для того, чтобы ни в коем случае не упустить ситуации, связанные с другими какими-то проблемами, ну и, соответственно, верхними дыхательными путями, да, в виде лор-органов. Поэтому здесь все должно быть в совокупности, и, соответственно, проблема должна решаться максимально достоверно, так скажем. Так, еще по комментариям. Да, тут хвалебный комментарий, я так понимаю. Добрый день, мой самый любимый доктор. Благодаря вам у меня больше не болит ухо. Спасибо. Спасибо большое за такие комментарии. Надеюсь, ухо не болит, потому что его нет. У меня уши закладывают. Можно ли мы как-то прокомментировать? Здесь, ну, так скажем, диагнозы, да, мы не ставим по прямому эфиру. Надо понимать, насколько там серьезная проблема, поэтому лучше, конечно, это визуальный сразу осмотр. Поэтому приходите, пожалуйста, мы посмотрим лор-органы, разберемся, почему есть такая проблема. Я правильно понимаю, что, допустим, как раз в этой ситуации можно записаться к нам по акции? Да. Сразу с видеоэндоскопией. Абсолютно верно, да. Видеоэндоскопия для чего нужна? Тут сразу прокомментируйте, потому что, возможно, не все понимают, что это вообще слово. Чтобы посмотреть полость носа на эндоскопе. А если ушко? Без проблем вообще. То есть все лор-органы мы смотрим визуально на эндоскопе. Сразу, если есть проблема, мы пациенту визуально показываем, в чем именно у него проблема. Да, то есть чтобы пациент сразу понимал, что там происходит. Поэтому, пожалуйста, в рамках акции мы можем это тоже провести, все проблемы тут и сразу разобрать. Соответственно, я говорю о том, что по акции у нас прием 500 рублей. Да. 500 рублей можно прийти и сразу узнать, что же не так, почему с ушком проблемы, почему закладывает ваши уши. Еще комментарий. Так. Муж храпит иногда. Но здесь вопрос, наверное, можно по-другому спросить. Насколько нормально то, что храп появляется и потом исчезает? Ну, то есть туда-сюда. Есть, нету? Нет? Есть такие состояния. Как правило, это состояние вирусной инфекции. И когда заложен нос, естественно, ОРВИ, мы практически все посапываем либо храпим во время ночного сна. Это нормально. То есть как только прошла вирусная инфекция, соответственно, свое дыхание нормализовалось, храп ушел. Вот это можно вписать в момент иногда. Ну, то есть надо лечить здесь насморк. Да. Уходит насморк, все нормализуется. Ну, опять же, иногда это после приема алкогольных напитков, потому что они, опять же, несут расслабляющий эффект, поэтому тоже, как правило, мужчины, да, говорят о том, что только после приема алкоголя. Это имеет место быть. Но, опять же, да, очень важно, что, как правило, жены являются тем, так скажем, у нас катализатором, когда отправляют, и которые больше всего страдают от проблем такого храпа у мужей. Видимо, как раз, да, жены 35 лет, мужчины
нюанс. С лишним Еще плюс весом. алкоголь, в общем, начинает храпеть. Да, сидячий образ жизни, да, как сейчас. Поэтому, да, это имеет место быть, когда храп возникает иногда, но он тогда сам по себе уходит. Но если это каждую ночь в течение нескольких месяцев, а если и там нескольких лет, то однозначно здесь нужно разбираться уже более подробно. Ну, то есть, если, соответственно, резюмируя, то если у вас это возникает впоследствии, не знаю, отмечали день рождения, выпили бокальчик, действительно мышца расслабилась, то есть, ну, тут, наверное, бить тревогу не нужно, если у вас насморк тоже, вылечите насморк, посмотрите, будет ли храп. Соответственно, может быть, и он пройдет. Добрый день. Вместо ребенка иногда храпит по мне. Вместо ребенок иногда храпит по мне. Анастасия, не совсем понимаю я вопрос. Вместо ребенок храпит по мне. Не могу понять. Я не храплю, но спать хочу постоянно и разбитая. Во. Здесь это, так скажем, вопросы немножко тоже другого характера. Но... Когда есть дневная сонливость, это тоже одна из причин проблем с ночным сном. Но нам очень повезло, потому что Динара Рамилевна, помимо того, что она лор-врач, она еще и сомнолог. И мы разберемся во всех ваших проблемах. Нет, ну сомнолог — это человек, который... занимается именно проблемами сна. Да, абсолютно верно. Поэтому у нас даже вот до эфира было обсуждение о том, что подумали над тем, что это отдельно может стать прямым эфиром, когда мы поговорим про сон и как сделать так, чтобы ваш сон был эффективен. Тем более, здесь вот я не совсем понимаю в цифрах это сколько, но я понимаю, что это точно много. Мы очень много часов нашей жизни проводим во сне. Поэтому очень сильно хочется, чтобы эти часы нашей жизни, они были во благо нашему организму, Поэтому я хотел бы узнать, уважаемые, у нас сейчас в данный момент не очень много зрителей, но тем не менее, те, кто, возможно, посмотрят потом, напишите нам в директ, какие темы прямых эфиров вам были бы интересны. Вот мы про сон запланируем обязательно. Может быть, к другим врачам у вас есть какие-то вопросы, к семейным врачам или к специалистам. Можете не думать, к какому врачу этот вопрос, мы сами разберемся. Вы можете написать саму проблему, которую вы хотели бы обсудить. К нам в директ или в комментариях, или прямо здесь пишите, мы с удовольствием об этом поговорим. А у нас Анастасия с нами, и она написала, что это Т9, ребенок иногда храпит во сне. Во, все, теперь понятно. Ну, это тема была нашего предыдущего прямого детский эфира, храп, детский храп, поэтому мы сейчас, к сожалению, не будем тратить мы на это время. предлагаем вам посмотреть этот прямой эфир, мы все их выкладываем в IGTV. Если вы не знаете, как заходить в IGTV, напишите нам, мы вам поможем. Это все легко и просто. Прямой эфир выложен, сохранен, посмотрите обязательно. Про детей. Там действительно отдельно дети отличаются от взрослых. Кстати, Калинка, которая водитель «Газели», как мы узнали. Все понимаю, работу люблю, не променяю, но помощи очень хочется. Видел у вас скидки. Ну, мы, собственно, уже рассказали, да, можно прийти, 500 рублей акция. Ждем вас, приходите. Итак, мы поговорили о том, как понять, храпите вы или нет, чем это все грозит, если не лечить храп. Ну и, соответственно, может быть, чуть-чуть поговорим, мое предложение, на тему, что можно, профилактические какие-то меры, может быть, применять. Ну, здесь очень важно, опять же, да, понимать, в чем причина. То есть, если в причине мы разобрались, соответственно, мы так и дальше двигаемся по лечению. То есть, если это лишний вес, мы от него избавляемся. Если это проблема с нижними дыхательными путями, с верхними, мы, соответственно, тоже там проводим лечение консервативное либо оперативное. Если это проблема с какими-то эндокринными патологиями, это однозначно консультация смежных специалистов. То же самое касается сердечно-сосудистой системы. Опять же, это можно, как мы уже говорили ранее, это использовать различную тренировку для мышц глотки, языка, челюстно-лицевых всевозможных ситуаций. Но самое главное, это в первую очередь разобраться с причиной, чтобы потом понимать, как ее действительно нужно лечить, потому что масса у нас причин, да, как мы сегодня с вами разобрали, поэтому и лечение, соответственно, отсюда огромное количество. Я вспомнил, что у нас был еще один вопрос, так. А для нас это важно, чтобы мы
Ответили на все. Если у меня не храп, а просто сопение во сне, стоит ли беспокоиться? Ну, то есть про храп мы действительно так много проговорили, о том, что это и нагрузка на сердце, вот тахикардия, и из-за сна плохого у вас много сложностей, ДТП и все-все-все. А вот если сопение, нормально ли это? Сопение, в принципе, оно может потом, то есть с течением времени, нарастать именно на состояние реального храпа. Почему вы сопите, опять же, тоже нужно понимать. Как правило, сопение – это какие-то проблемы только верхних дыхательных путей. Возможно, это, опять же, та же искривленная носовая перегородка, какой-то, возможно, легкий отек в полости носа, который, в принципе, мы легко можем исправить. Поэтому сопение – это не такая сильная, так скажем, причина, но все равно на нее стоит обратить внимание, чтобы ни в коем случае это не переросло в реальный храп во сне. Ну, в целом, я так понимаю, что вроде как мы тему раскрыли. Да, если вопросов больше нет. Мне кажется, что так достаточно логично у нас прошло повествование. Если у вас есть еще вопросы, успевайте, пишите. Я просто хотел еще раз напомнить, что клиника Сантем работает. У нас много специалистов, не только лор-врачи, на всякий случай. И, опять же, вот, отталкиваясь от темы храпа, о том, что не стоит, храп может привести, видите, к каким последствиям. Я думаю, что вы это услышали и осознали. Соответственно, продолжаем свою работу и оказываем помощь вам. Хотели бы, чтобы вы не мучились с храпом, не мучились с какими-то другими заболеваниями, поэтому наши врачи работают в полном режиме, в обычном графике работы. Мы об этом всегда рассказываем в наших соцсетях. Можете посмотреть наши сторис, наш график работы не изменился, и мы с удовольствием поможем каждому из вас с вашим лечением. Поэтому следите за нами в соцсетях. И напомню еще раз, что будем очень рады, если напишите свои предложения по темам прямых эфиров, потому что мы постоянно придумываем, чтобы вам такое рассказать интересное. Может быть, у вас есть конкретные вопросы, запросы на то, что нужно поговорить. Мы найдем врача, найдем специалиста в этой теме и обязательно устроим прямой эфир и раскроем эту тему полностью. Вот. И в следующий раз постараемся обучиться рисовать зеркально к следующему прямому эфиру, чтобы вам было еще лучше видно картинку. Ну что, вопросов нет? Тогда, если, Дина Рамильевна, у вас есть что еще добавить, можете последние фразочки, и будем прощаться тогда. Я призываю, так скажем, всех максимально обратить на проблему храпа, достаточно серьезную, поэтому если есть у вас такие проблемы, обязательно обращайтесь, мы вам обязательно всем поможем, рассмотрим какие-то есть вопросы. Вот тут у нас Калинка. Да, она молодец, один из самых активных, это точно. Да. Про щитовидку. Но здесь нужно понимать очень индивидуально, насколько есть проблемы по эндокринной системе, да, и обязательно это можно сделать для начала, это УЗИ щитовидной железы. У нас тоже как раз в Сантеме сейчас действует акция на ультразвуковое исследование, а уже потом по отношению храпа, конечно же, уже на приеме более подробно обо всем поговорить, и если вдруг какие-то остались вопросы, пожалуйста, приходите на прием, мы с вами все обсудим. Видимо, про щитовидку, я так понял, что как прямой эфир, вообще, может быть, как устроено, рассказать, в чем, в общем, мы подумаем, спасибо, мы услышали, это очень важно. В конце эфира, уже перед тем, как попрощаться, в следующем эфире, напоминаем о том, что, друзья, сейчас ситуация такая специфичная, такого никогда еще не было, поэтому у нас есть разное понимание этой ситуации, мне кажется, у каждого человека, но у нас есть указ губернатора, который говорит о том, что воспользоваться услугами, медицинскими услугами в помощи не возбраняется. Вы можете приехать в нашу любую из клиник на Ирвинскую набережную, куда вам ближе, комфортнее, или на Чернышевского 120, даже сейчас в режиме карантина. Это не возбраняется. И даже больше, друзья, если вы хотите, мы стараемся сделать максимально все, что от нас зависит, чтобы вам было комфортно, удобно и безопасно, получать медицинские услуги в нашей клинике. Мы готовы заполнить для вас справку, которую в случае чего вы можете показать сотрудникам правоохранительных органов о том, куда вы следуете. Вот бумагу прям можете, отправим вам на почту, и вы сможете ее продемонстрировать. Если вдруг
вы это захотите. Но еще раз напоминаю, что в целом это не возбраняется согласно указу нашего губернатора. Вот, поэтому, друзья, спасибо, что были с нами. Спасибо, Динара Рамильевна, что рассказали про храп, потому что это важно. Важно заниматься своим здоровьем. Ну, а мы говорим пока, до новых встреч. И ждем, конечно же, Калинка, тебя к нам на прием. Записывайся. Можем записать тебя, если напишешь нам в директ. Мы так тоже сможем. Ну что, все, пока. До свидания. Шлем вам лучи здоровья и добра.